Сегодня мы рады приветствовать вас в стенах нашей уютной, такой небольшой школы номер 31, расположенной в одном из самых спокойных мест нашего любимого города Тверь. С приходом весны мы с вами радуемся хорошей погоде, мы радуемся тому, что все зеленеет кругом, и, конечно же, мы вспоминаем. Вспоминаем главный день в истории нашей страны, благодаря которому мы с вами сегодня имеем возможность сидеть здесь, имеем возможность видеть друг друга, разговаривать на нашем родном языке, а самое главное – писать. Им. Это День Победы. 22 июня 1941 года без объявления войны на нашу страну напала гитлеровская Германия. Началась Великая Отечественная война. Вот они, немецкие солдаты, покорившие всю Европу, уверенные, что до наступления осенних холодов с Красной Армией будет покончено. Испуганные лица детей, которые прячутся от Бога. Тревога и сосредоточенность на лицах взрослых. Они слушают сообщения о нападении гитлеровской Германии на СССР. Наше дело правое. Враг будет разбит. Победа будет за нами. Первое место и первую премию у нас получает Тимиржанова Ирина Кемилова. Второе место Егименко Елизавета, ученика 9 класса. Прошу вас. Mm -hmm. uh, На в прошлом году очень активно участвовала. Mm -hmm. Седьмой раз мы проводим в этой школе. Значит, стараемся, прежде всего, цель какая? Это донести до ребят именно вот такие значимые моменты в жизни, в истории нашего государства, чтобы они принимали участие сами лично. Ну, скажу, что задача вроде бы у нас удается, но не так все просто. Не так все просто. То есть равнодушие детское все-таки присутствует. И нужно не единожды вот так приходить, а мы стараемся это проводить и классные час, часы с ребятами, и как-то их немножко развивать в этом плане, в этом направлении. Сегодня вот очередной раз в рамках программы, губернаторской программы благотворительный марафон «Наша победа», мы, где мы участвуем ну, считаю что активно, мы финансово поддержали этот марафон, перечислили там некую сумму на счет этого марафона. И вот в этой школе подводим итоги этот реферат, где интересно, очень скажу, рассмотрелись работы, очень интересные были споры определенные, кому какую премию, ну, наверное, так и должно быть. Вот. И мы увидели, что по сравнению с, преду... с предыдущими годами, действительно, интерес у ребят появляется, появляется интерес. Ну, наверное, где-то здесь и наша тоже оцен... заслуга небольшая есть. Ну и, конечно, в целом учительского состава этой школы, которая с удовольствием идет нам навстречу, понимает важность данного мероприятия, данного а вообще сотрудничества вот именно с ветеранами.